Давайте запустим ГЗ. Я его подготовил, только закончил заливать всю водичку. Посмотрим на температуру. 1 градус. Радиатор 1,1. Помещение открыто, потому что сейчас будет заводиться двигатель, который долго не работал. Ну и отсюда не хочется дышать дымом, даже где-то 0 минус с чем-то там. Коллектора, фильтр масляный. Ну все, в общем-то. Холодный запуск, первый запуск. Многие меня спрашивали: Денис, а как сделать впускные коллектора, ну или впуск, даже не коллектора. Вот нулевики, обратите внимание, они плоские, маленькие, видите. Мы же помним, что каждая половинка двигателя по существу это 2,5 литра. Такие нулевики вполне утягивают 2,5 литра. Это нулевики качественные, они проклеенные и армированные. Из нержавейки у них все это сделано, сеточки и прочее. Ну, потому что впуск это очень важный момент. И если профукать этот параметр чистого воздуха, то можно уложить мотор. Вот так вот сделан впуск на моих двигателях, которые стоят, которые эксплуатируются. Один из них, один из примеров. Как мы это все будем заводить, ребята? У нас есть с вами БАТ, есть ЗАШ, есть старт. Я крокодилами подключил плюс, минус. Вот он минус здесь. И теперь все, что нам остается сделать, проверить также подключение топливного насоса. F+, F-. Вот он наш топливный насос. Здесь станция. Все, я тряпочку закрыл, чтобы пыль не попадала. Ну а теперь мы начинаем запускать двигатель. Запускать двигатель мы будем пробовать, но он не заведется. Я вам скажу почему. Прокрутка стартера не будет обеспечена, так как будет блокировка стартера. Я включил зажигание. Но видите, запуска нет. Почему, Денис, запуска нет, спросите вы меня. Есть здесь такой P-. Вот если вы перемычку эту поставите, вы можете ее сами поставить. Я вам даю такую возможность блокировать запуск. То, например, при выжатом сцеплении, то при подаче на старт будет запускаться. Проверяем старт двигателя. Как он заведется, сейчас мы все узнаем. Пока я сам даже не знаю.
второго, с третьего раза. Вот так это все работает. Радиатор начинает обсыхать, видите? Что-то у нас вот подкапывает. Где-то... А, вот водичка капает. Вот отсюда, вот она летит. Ну не суть, идея понятна, что ГЗ может дубасить и может дубасить очень серьезно. Тут главное сделать оснастку. А все остальное дело за вами. Вам дают готовую проводку. Ваша задача поставить все аккуратно, смонтировать и, конечно же, следовать инструкциям. А это не ставить ДМРВ на углах, использовать хорошие нулевики, массу двигателя на аккумуляторную батарею минус сразу вы должны сделать. То есть это перво-наперво. И никаких скруток вот здесь. Пропаяли, удлинили, подключились к аккумулятору. Все. Увидимся на новых видео. Пока-пока. Не забудь подписаться на канал. Как работает мотор без коробки и как работает адаптер педали газа. Система обучающаяся, поэтому смотрите. Хочешь дубасить на своем ГЗ-те? Делай грамотную электрику. Без нее твой ГЗ будет просто железка, запомни. Мечтаешь сделать свап и чтобы все было четенько, чтобы за тобой не бегала злая тетенька в виде Васиных усов и не раздевала тебе до трусов, тогда делай свап грамотно. Один ГЗ-ФЕ, VVTi под МТ режим. Смотрите, у нас с вами активный VVTi. Ну и теперь мы начинаем тестировать мотор